только вдвоем будем Новый год встречать. К сожалению, да. А почему мы не можем бабушку и дедушку приехать поздравить? Ну, как бы тебе объяснить? В небе вьется плащ морозный, воет гимн над лесом грозный. В мир людей хандра пришла, тень ее, как ночь, страшна. Стены дома от хандры не сумели нас укрыть, а печальный народ не встречает Новый год. Где найдется тот храбрец, что спасет нас, наконец? Ну вот, хоть какое-то настроение. И нашелся наш герой, смелый, сильный, волевой. Чтоб тоску сломить и лед, он к волшебнику идет. Привет, пап. Привет, подойдешь? Рассказывай. Хочет богатырь узнать, как живой напасти дать. Проливай, волшебник, свет, нужен мудрый твой совет. Витязь, ты возьми с собой маску-невидимку в бой. В этой маске это раз, зло не сможет видеть нас. Рукавицы это два, в них любые ворота распахнуть сумеешь ты, не боясь лихой беды. Три, запомни, кричи ясно, солнышко лучи, и в кромешной тьме спасут. Жду с победой в добрый путь. Тут увидел богатырь пред собой врата в Сибирь. Прикасаться к ним нельзя, чтобы витязь не озяб. Быстро наш герой смекнул, рукавицы натянул, и уверенно рука распахнула ворота. Мир людей тоской богат, льдины статуи стоят. Чтобы ведьму обмануть, время маску натянуть. Задрожал от страха лес, вниз летит хандра с небес. Топнул богатырь ногой, я на бой иду с тобой. Разыгрались ветры вьюг, маска выпала из рук. Оглянуться не успел, сбила с ног его метель. Наш герой не одинок в том, что он бороться смог. Посмотри, кругом они, мудрецы, богатыри. Те, кто волшебство творил, перед злом не отступил. Ежедневно кто с хандрой выходил на честный бой. Те, кто духом не упал, кто родных не забывал, кто в плену тоскливых дней солнце раздобыл лучей. Хочешь верь, а хочешь нет, небо темное в момент ярким светом налилось и прожгло хандру насквозь. От нагрянувшего сна вмиг очнулась вся страна. Загремел салют, люди пляшут и поют. Закатили пир горой, по бокалам мед рекой. Промежуток соблюдя, между всеми три локтя. Сердце любо, я там был, ведьму злую победил, чтобы мы могли с тобой встретить праздник всей семьей.